Ева! С днем рождения, Ева! Ура! Ева? Стой! Сначала нужно узнать, кто за дверью. А вдруг за дверью опасный незнакомец? Сначала нужно посмотреть в глазок. Привет! Кто это? Это я, Сеня! Пароль. Это я, Сеня! Это тебе, Ева. Простите, это мое место. Ева, подожди, вдруг там чужой. Сначала надо проверить. Буду ля-ля. Привет! А ты знаешь пароль? Это я, папа! С днем рождения, Ева! Это тебе, Ева, держи! О, и я сяду здесь. Ева, подожди! Ева, сначала надо спросить. Молодец, Ева! Привет! Ну что? Ай-ай. Поёй? Знаю. Это я, Ники, с днем рождения, Ева! Это тебе, Ева! Кто там? Привет! Скажи пароль. Это я, дедушка! С днем рождения, Ева!
Это тебе, внучка. Вау! Хочу его купить! Скоро буду! Ура! Теперь у меня есть свой самолет! Моему самолету нужен капитальный ремонт. Мне нужно это. Привет! Теперь можно начинать ремонт! Моему самолету нужно добавить красок! Размазня! Мне нужна помощь! Алло, помогите мне покрасить мой самолет! Хорошо, скоро буду. Угу. Окей, есть одна идейка. Готово! Теперь в салон! Кыш, кыш!
игрушки? Нет, не трогай его! Это мои игрушки, отдай! Где все мои игрушки? Папа! Еве нужна своя комната! О, у меня есть идея. Это будет новая комната Евы. Понял, сейчас все закажу. Здравствуйте, нам нужны кровать, шкаф, ковер, макияжный столик, книги, полки для книг, игрушки, много игрушек. Хорошо, сейчас все доставлю. Куда будем ставить кроватку? Ну как тебе твоя новая кроватка? Нравится? Понял, понял. Конечно, куклам тоже нужны кроватки. Фух, я устал.
Это теперь твоя новая комната. Здесь будут висеть твои платья. А это твоя новая кроватка. Здесь будут храниться твои игрушки. Это твоя новая кухня, а это кукольный домик. А это твоя новая пианино. И жили они долго и счастливо. Нам пора уходить. У тебя есть своя комната и свои игрушки.
Hello.